ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Воспитанники начальной школы и детского сада номер 1 стали лучшими на республиканском конкурсе по робототехнике и «Коренок». Юные инженерные таланты представили в Сыктывкаре проект «Путешествие нефтяной капельки». Темой регионального конкурса стало местное производство, а так как Ухта считается родиной первой российской нефти, над направлением проекта думать долго не пришлось. К реализации подошли со всей ответственностью. Для этого мы съездили на Яригу, побывали в Ярикском музее. И впоследствии, когда мы уже воссоздали модель добычи, решили, что на этом не останавливаться и двигаться дальше. Перешло у нас в транспортировку нефти, ее переработку и уже в дальнейшем реализацию. Помимо руководителей робототехнического кружка, в подготовке и презентации проекта немаловажную роль сыграли и родители мальчишек. Потому что родители работают в нефтекомпаниях. Мой папа собирал самую большую платформу. Мой папа рассказывал, как добывают нефть, как транспортируют и что для этого надо. Они же помогали своим сыновьям на конкурсе в Сыктывкаре. Например, собрали динамическую игрушку, которая покорила всех участников. Благодаря такой командной работе ухтинским юным робототехникам удалось выиграть путевку на всероссийский конкурс «Коренок». Теперь мы едем как от республики, да, занявшие абсолютное первое место. Вот, мы едем 20 марта в Москву с этим же проектом про нефть. Немножко, конечно, мы переработаем. Помимо доработки презентации, ухтинская делегация повезет в Москву настоящие нефтяные капельки. Около полусотни небольших сувенирных бутылочек с ярикской нефтью. За нее команда планирует получить не только признание жюри, но и специальную конкурсную валюту – икарики. Как отмечают руководители проекта, чем больше икариков, тем выше шанс стать лидерами московского соревнования.